снег глубокий, с нас там работа продолжалась около 4 часов. В 11 начали. Наконец-то удалось подойти. Уже думал собак снимать. Ну вот так вот неплохая коровешка. О, вру. Это бык, ребята. Он уже рога сбросил. Значит, старый. Значит, старый бычок уже. Долго он мне мозги сегодня парил. Никак перехватить не могли. Нас не дает подойти. Ну вот так вот закрываем лицензию.